2020 году районная газета «Ваша звезда» отмечает юбилей. 90 лет со дня выхода в печать первого номера газеты. Мы предлагаем вместе вспомнить историю зарождения печатного дела в нашем районе. 1 августа 1930 года вышел первый номер районной газеты «Колхозный путь». Название за годы ее существования изменялось несколько раз. Это связано с историческими событиями, происходящими в нашей стране. Имя «Колхозный путь» газета носила с 1930 по 1939 год. Оно отражало то время, когда в стране был взят курс на коллективизацию, создание колхозов и совхозов. Первым редактором назначили Будинова. Он был послан из Омска на период организации выпуска газеты в районе и проработал всего 2 месяца. С 1 октября ответственным редактором стал Виноградов. Затем редакторами были Бирюков, Олимпиев, Казанин, Войков, Иващенко, Волкова, Рябиков. Затем стал редактором Виктор Иванович Липин, которого сменила на его посту Надежда Николаевна Лёзина. В настоящее время возглавляет коллектив Евгений Викторович Манамс. Газета выходила на 2 полосах 3 раза в неделю в количестве 200-300 экземпляров. Набирали полосы вручную при свете керосиновых ламп. В 8 утра отпечатанные газеты отправляли на почту. Работа в типографии была тяжелая и ответственная. Кадры менялись очень часто. За опоздания или ошибки в газете наказывали штрафами. Ко всему прочему, работа считалась еще и вредной, так как печатники работали со свинцом и типографской краской. В 1935 году вышел приказ выдавать работникам типографии по пол-литра молока в день на человека. Своего транспорта в редакции не было. В командировки ездили на велосипедах, попутках, лошадях, либо шли пешком. Коллективы редакции и типографии трудились в одном небольшом саманном здании, находившемся по улице Больничная до 1974 года. С 1 декабря 1939 года на пороге Великой Отечественной войны районная газета переименована в большевистскую трибуну. Печатали в типографии не только газету. От колхозов и организаций поступали заказы на разные бланки отчетов, квитанции, выпускались бюллетени и хлебные карточки. С бумагой было трудно. Но страна жила бурной жизнью во всех аспектах. Краили вековой крестьянский уклад, шла коллективизация, обучали грамоте, устанавливали новые праздники, приобщали к культуре. Районная газета – это слепок того времени, его пульс, его дыхание. Печатное слово в те годы было действенным. После критики в газете руководители обязаны были дать ответ о принятых мерах. В ту пору в селе не было ни фотоаппаратов, ни кинокамер, и только газета фиксировала всю глубину жизни, все перемены, все события. С 4 февраля 1953 года районная газета переименована в «Звезду». С декабря 1962 по март 1985 года редактором «Звезды» назначили Виктора Ивановича Липина, участника Великой Отечественной войны, заслуженного работника культуры РСФСР. В 1974 году было построено 2-этажное здание Дома печати на улице Пролетарская, в котором справили новоселье коллективы редакции и типографии. 2-й этаж занимали творческие работники, руководители и бухгалтеры. На 1-м этаже располагался печатный цех с полиграфической техникой, громкими линотипами, клише и другим необходимым типографским оборудованием. С газетой сотрудничали правкомы, парткомы, специалисты хозяйств, педагоги, медики, труженики ферм и полей. Селькоровский коллектив был активным. «Звезда» была всегда в гуще событий. «Звезда» хоть и считалась органом райкома партии и райисполкома, но всегда была близка к народу, потому что писала она в первую очередь о людях земли Павлоградской, первоцелинниках, фронтовиках-ветеранах, тружениках разных отраслей, старожилах, победителях соцсоревнований. В редакцию приходило много писем от павлоградцев, которые фиксировались в журнале писем и затем хранились в архиве редакции. Большая часть из них публиковалась на страницах газеты под рубрикой «Письма читателей», «Нам пишут», «Обзор писем», «Проба пера» и других. Регулярно писали в районку свои статьи, очерки, воспоминания селькоры. Почетный гражданин района, основатель Павлоградского краеведческого музея Николай Антонович Свиркин. Фронтовик, ветеран, потерявший на фронте зрение Михаил Петрович Артамонов.
специалист Семяновской животноводческой фермы, жительница села Логиновка Вера Даниловна Тульская, директор сельской школы, специалист комитета образования Эрнст Яковлевич Бауэр, ветеринарный работник Александр Иванович Супениченко. В прошлые годы работники редакции обучали юнкоров азам журналистского дела, вели кружок «Юный журналист». В 1974 году пришла работать в редакцию литературным сотрудником Надежда Николаевна Лёзина. С марта 1985 года до начала 2011 года Надежда Николаевна работала в должности главного редактора. В 1996 году благодаря федеральному гранту редакция приобрела настольный издательский комплекс и перешла на компьютерный набор. Газету стали печатать в типографии города Омска. Были приобретены 4 компьютера, лазерный принтер, сканер, цифровой фотоаппарат, диктофон. С 2000 года районная газета стала выходить 1 раз в неделю, по пятницам, на 8, а чуть позже на 12 полосах. В 2011 году главным редактором был назначен Евгений Викторович Манамс, который с 1999 года трудился редактором отдела сельского хозяйства и фотокорреспондентом. Евгений Викторович неоднократно участвовал в различных журналистских и фотоконкурсах и побеждал. Он является членом Союза журналистов России. В коллективе редакции в разные годы трудились и трудятся талантливые журналисты. Среди них Гордиенко, Онищенко, Рыбалка, Ефимова, Каминский, Притужалов, Шенкевич, Макеев, Гроц, Широкорат, Попова, Манамс, Гончаренко, Лакомая. С 2015 года 4 полосы публикуются в цвете, 8 полос черно-белые. Свежий номер районки выходит в количестве 3000 экземпляров. Районная газета имеет многочисленные награды разного уровня, дипломы, грамоты, благодарственные письма. А в 1994 году коллектив редакции участвовал в областном конкурсе «Богатство земли Омской», за что получил в качестве приза автомобиль «Нива». Газета «Ваша звезда» как прежде востребована среди павлоградцев. Представители разных поколений находят нужную и интересную информацию на бумажных страницах районной газеты. Отличным дополнением к газетным статьям ежедневно становятся публикации на сайте газеты и в социальных сетях, доступ к которым открыт для всех желающих.